Постріли бувають, і їх, їхні підходять сюди. Муномети часто з мінометів стріляють по нам. Працює 120-й, 182-й. Сау також робота, працювала. А так в основному постріли йдуть. Провокують з ГП 25 роби, працює з подсольний гранатомет, з під гранатомета провокують також. Дуже часто, щоб вони думають, щоб ми стріляли у відповідь та щоб позиції свої видали. Звідки стріляємо, і де знаходимося. Починається все в 6, 5 6 вечора. Починається зі стрілкового 7,62, 12,7. Все переростає в танкові протитанкові гранати. Потім накривають 120-ми мінометами. Ну, Як звичайно, обичні будні дні. а уже в ночи и працює их аминометка. 8-2 уже не працює, это не актуально, 120. С э, напрямку Фрунзе, хороший Саеносерск, працює тяжка артиллерия, калибру 152. Последний раз вступали в бой с ДРГ, это было неделю назад. Подлезли на расстояние 30 метров, вступили с ними в бой, противнику удалось уйти. Противник несет потери, это однозначно. Сам провоцирует, сам получает, сам несет потери. Делает это осознанно, мы на своей земле. Ну этот профессионализм удается погасить, как они там называют нас, укропы. Конечно, не жалеет. Последний раз три недели назад выпустили, можно сказать, в пустую 10 установок ПТУ. Ну, Зачем, непонятно. Себестоимость которая понятна тоже. Умножить на 10. На соприкосновении с поселком Сокольники, который является стратегически важным. За поселком Сокольники идет Пришип, Знаменка и погнал свой на туда ближе. То есть они отступать не собираются, сдавать позиции не собираются. Ну, так же и мы. Адекватно даем Знайте себе, противник знает, что ссуваться сюда не стоит. Не жалею было в песках, конечно же. Там постоянные обстрелы были. Тупо, ну, не знаю. А тут только одни провокации. Ну, в Луганской области в основном. Вот даже вы слышали днем, даже вот сейчас провоцируют. Мы на вагоне ну, не отвечаем. Сталкивались даже с ними вблизи. Тогда еще было в песках. Тут не сильно так, а в песках было такое пару раз. Страшно было, но ну, а что сделаешь? Надо. Службы. Не знаю, да, как объяснить это. Жить на Донбассе, на моей родине, защищать землю свою. И бывало такое, что даже, ну это было давно, танчик тоже по нам стрелял. ТСАУ 120. Даже бывало 152 тоже прилетала к нам.